Лукашенко объявил о проведении Всебелорусского народного собрания. Оно запланировано на первую половину февраля. Только вот данное мероприятие уже давно не всебелорусское и далеко не народное. Каждые 5 лет на него в добровольно-принудительном порядке свозят делегатов со всей Беларуси. А удовольствие это совсем не дешевое. К примеру, в 2016 году на так называемый праздник жизни из карманов белорусов было потрачено примерно $2 миллиона. И это только на содержание и подарки делегатам. Страшно представить, сколько еще ушло на организацию самого собрания. Правда, стоит отметить, что во время данного мероприятия у нелегитимного просыпаются какие-то космические познания в истории Беларуси. К примеру, на одном из таких собраний он заявил о том, что Франциск Скорина проживал в Питере, хотя белорусский просветитель умер за 150 лет до основания Санкт-Петербурга. В общем, ждем от самоназначенного президента очередной клоунады. И наша жизнь в простом. Надо раздеваться и работать. Смертная казнь грозит случайному свидетелю убийства Геннадия Шутова. Обвиняемый Александр Курдюков 11 августа во время участия в протестах видел, как силовики стреляли в голову погибшему. Теперь ему инкриминируют покушение на убийство сотрудника милиции. По данной статье предусмотрено наказание вплоть до высшей меры. Примечательно, что изначально на мужчину было заведено дело о сопротивлении при задержании. Очевидно, причиной переквалификации на более жесткую статью стало стремление властей любой ценой избавиться от очевидцев собственных преступлений. Минску ищут замену для проведения чемпионата мира по хоккею. Об этом сообщило швейцарское издание «Отсон». Председатель Международной федерации хоккея планирует лично посетить Минск, чтобы передать Лукашенко это печальное известие. Место проведения чемпионата станет известно до 11 января. Международное спортивное сообщество наконец осознало, что играть с диктатором нельзя. В свою очередь, нелегитимный предпочитает делать хорошую мину при плохой игре и продолжает тратить бюджетные деньги на подготовку к соревнованиям, на которых его никто не ждет. Дональд Трамп утвердил акт о демократии, правах человека и суверенитете Беларуси. Таким образом, документ, который был одобрен Сенатом США на прошлой неделе, официально вступил в законную силу. Таким образом, американская сторона призывает к новым выборам в нашей стране и признает Координационный совет законным представителем белорусского народа для участия в диалоге о мирной передаче власти. Штаты также обязуются помогать белорусам преодолевать попытки нелегитимного правительства блокировать доступ в интернет. Пока Лукашенко тратит бюджетные деньги на торжественные мероприятия в свою честь, крыши госорганизаций не выдерживают от напора атмосферных осадков. Так, в столичном лингво-гуманитарном колледже, на ремонт здания которого у властей постоянно не хватает денег, с потолков льется вода. Сотрудникам учреждения приходится подставлять ведра, чтобы аудитории не затапливало, а на стенах постоянно растет плесень. Из-за того, что некоторые кабинеты стали непригодны для занятий, студентам приходится заниматься в крошечных каморках. Похожая ситуация происходит и в первой поликлинике Бобруйска, где пациентам приходится буквально прыгать через лужи на полу. Судя по всему, это и есть легендарная белорусская стабильность, в которой народ должен довольствоваться тем, что есть, и радоваться, что нелегитимная власть не лишила его и этого. Силовики уверены, что градус накала в интернете снижается, а протесты сходят на нет. Такой посыл попыталась донести до зрителей провластного телевидения пресс-секретарь МВД Ольга Чемоданова. Впрочем, убеждать кого-либо в своей правоте у силовиков получается из рук вон плохо. Ведь если протест сдувается, зачем тогда наводнять города полчищами бойцов? Впрочем, на этот вопрос у командира столичного ОМОНа Дмитрия Балабы нашелся весьма оригинальный ответ. Чтобы в Новый год люди действительно вошли с прекрасным праздничным настроением. И это все на сегодня. Друзья, 31 декабря в новогоднюю ночь Маланка проведет праздничный прямой эфир. Скучно точно не будет. Подключайтесь. До встречи завтра и живе Беларусь!